и Михаил брагин Ну, начинаем с криминальных новостей, да, что в Днепре при прохождении ВЛК сотрудниками ТЦК был задан вопрос, а будете ли в нас стрелять. Сейчас одну секунду, пожалуйста. Добрый день. с яблоком, да. Со всего осталось только два пирожка. Один, два? Я хотел больше, я знаю. полностью. Что еще? Не, ну, спрашиваю. Осталось две чучхелы. Делала первый раз, ее думаю. Кексы есть апельсиновые, есть столичные, то с орехом. Также есть минералит наполеон. Есть орешки со озвученкой. Сами. Орешки с Чисто с без сливочного масла. А если... Нет, по пошли. Хорошо, по Куча-куча, чуть А вы Нет. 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 Спасибо большое. Песочное. Домашнее сливочное масло. Ну оно, ну, оно того стоит. Конечно, когда ты делаешь орешки, у тебя вся плита в домашней 5. Опять. Пять. Десять. Пятнадцать. Семнадцать. Семнадцать. Девятнадцать. Двадцать. Хорошо, у меня так, ребят, я вернулась. Ну, извините, я была, вас не было. А я вернулась, а вы есть. Их, начнем, да, вот перейдем. Анжела, девушка, девчонка, которая... Ну, ребят, сейчас скажу прямо, да, пока немножко раскручиваюсь, немножечко напряжно. Оплачивать бросавки. Все надо оплатить и аренду полностью все. И... Все это денежные затраты, поэтому немножечко сейчас сама. Ну, это время, надеюсь. Смотрите. Значит, сегодня я посмотрела новости, выкинула у себя в телеграм-канале, где ребята пришли на ВЛК в город Днепр, да. Где на вопросы от гражданских ребят, будут ли они стрелять в гражданским, они говорят, да. Ролик. У меня уже в телеграм-канале, значит, и мне понравился э, комментарий самого автора да, этого данного видео, когда он сказал, что какой-то алкаш всю жизнь бухал, читал родственник по-любому, потому что его устроили э, на работу в ТЦК. И он принял решение отбирать у вас жизни, куда мы катимся. Да, ну в смысле катимся, мы уже скатились. Сейчас тоже одну секундочку, пожалуйста, сейчас вернусь. дальше. Значит, сельские школы закрывают, школы объединяют, тоже вся информация, спасибо большое, хвостик сделал, потому что жарко, школы объединяет соответственно, мы же знаем, да, как выделяются автобусы, по каким дорогам эти автобусы ездят, опять отмывание будет бабла, якобы делать на эти дороги, а это будет не один миллион, да, то есть Запорожская область, город Запорожье это будет не один миллион выделен, да, а потом, если помните ролик, да, где чувак вызвал сотрудников э, полиции и просто поднимается полотно. Я вам хочу сказать, да, вот мы все так классно пишем комментарии, вот нас обворовывают, коррупция, 5 10 20 -е. Так давайте поднимемся с диванов. Потому что, <coughs> извиняюсь, диванных критиков очень много давайте что-то сделаем вместе. А нахрена? А нахрена что-то делать? Понимаете, мы можем только писать. Мы сами виноваты, что нас обворовывают. Вот возьмем ситуацию, да. Я же говорю, что я, допустим, могу пойти в ЗМР, да, потому что грабят, там или еще куда-то. А кто со мной еще пойдет? Двое с носилками один с топором? Так получается. поэтому в дальнейшем будет еще хуже. А скажу вам больше, значит, в городе Запорожье есть 41 школа, да? Где уже говорят чтобы деток выводили очно. Будет часто занятия проводиться очно, помимо заочно. Родители начинают задавать вопросы. Таня, слушай, не надо мне писать? Сейчас, ребят, подождите секунду. Здравствуйте. Ребят, остались только кексы и сладкое. Сосиски, булочки, все, все, закончилось полностью. Все. Все, все, все. Да, хорошего дня. А, и говорят, что детей выводите, да, очно, а родители спрашивают, но ну, если начнутся обстрел или еще что-то, они будут эвакуация детей, задают вопрос, куда, а на что администрация школы и учителя, это мы не знаем сами. То есть ты отпускаешь своего ребенка в школу, ты э, отпускаешь, то э, бывай, можешь вообще выходить и не надо мне там писать. Ты отпускаешь своего ребенка в школу, и ты не знаешь, куда будет твоего ребенка увозить. Диана, я вчера ответила на данный вопрос, и эту тему можно... Да, ну не надо заходить, боже мой. Мне, вот вы прочитайте ее вопрос, ты сейчас не о том лялякаешь, сейчас ракеты решат за вас. Не надо мне писать то, что происходит, и то, что я сама вижу. Решат. Решаем. Я хочу сказать, каждый из нас если бы мы объединились, да, мы бы могли решить. А то, что мне вы пишете, и то, что я э, не говорю, что вы там правы или там вы не правы, да, у каждого свое мнение. Я же вам не сказала, что вы там не правы и не надо мне 0,3 рубля. А вы, если я не хочу эту тему поддерживать, да, и зная о том, что происходит, вы начинаете мне это давать, а я больше не зайду, то не заходите. Я что, против, что ли? Поэтому свои нервы, вот свои нервы, да, вот это, что вы мне пишете, да, пойдите, он требуйте, чтобы было, не было повышения света, не было повышения коммунальных услуг, да, потому что ресурсы эти наши. А вы мне тут пишете. Я вам говорю, подниматься с дивана, потому что не надо, потому что это наше уже все решение. За меня, за вас, за наших детей, будущих, внуков моих. <laughs> Понимаете? И поэтому, значит, закрыли три школы, объединили в одну. Это, соответственно, детей будут возить. Соответственно, будет... Соответственно, будет... Отмывка, как я уже повторилась, да, это будут и поборы, как раньше были поборы, так и будут продолжаться поборы, потому что я знаю, когда была пандемия, да, родители заставляли все-таки сдавать все равно бабки. Ну, в начале войны, я не знаю, заставляли родители сдавать или нет, не знаю, как этот... Рустам, иди, иди в свое чистилище, нахер ты мне вот эту фигню пишешь? Прям в смысле этого слова. Поэтому жизнь нас, э, наша жизнь, жизнь наших детей зависит только от нас. Ну, Илона, и Юна, я вообще на эту тему даже разговаривать э, не хочу, потому что кто открывает рот против Зеленского, против Ермака, там еще против кого-то, тебя сажают, ты становишься преступник. Вот и все. Поэтому на сегодняшний день <laughs> не хватает того, что, -то, что они там есть немного. Сова? да, Елена Александровна, все правильно пишите. Да нисколько медиатор не стоит, я медиаторам не плачу. Еще зависит уровень вашего лексикона. Слушайте, я не стремлюсь разговаривать юридически. Я не стремлюсь разговаривать да, гуманитарным образованием или э, научным, там или еще каким-то. Я такая, какая, какая я есть. Вот еще маема, то маема. И не собираюсь, еще раз повторять, ни под кому подстраиваться. Вам не нравится, кому не нравится, как я деваюсь. Другой говорит, э, там, э, как я разговариваю там, как я выгляжу, 5, 10, 20. Выбежи, чем мне писать, подойди к, себе, подойди к зеркалу, рассмотри себя только внимательно. Поговори с собой. Все ли у тебя нормально? А потом давай какие-то Вказивки. Поэтому знаете, ну вот, я же говорю, что я как говорила, да, и так повторюсь, у меня такое ощущение, что я нахожусь в Ты не обращаешь уже на это внимания, не знаю, о чем вы говорите. Нет, не жалею, что я пошла учиться. Наверное, Бог так распорядился, дал мне хорошо пенька и сказал, Рустема, найди. Вы же понимаете, что хочу, вот да, вот, допустим, они же переписали историю, да, они переписали, допустим, вот как раньше обучали, да, юридическому образованию, какую давали теорию и то, что дают сейчас. Хочу ее посмотреть изнутри. Где, где учишься? Я уже говорила, куда я поступила на предыдущих роликах. Поэтому вы, прежде чем искать во мне что-то, разберитесь в себе. И хватит писать «не». Герин, мне вообще вот этот бред писать не надо. Как закроют, так и откроют. Или вы пишете <связать> прямо из Верховной Зрады. Оттуда сидите и пишете. Так, Рустемовну закрыть, того отпустить, третьего закрыть или еще что-то. То, что они пытаются сделать, пытаются повесить... И пытается, может быть, в дальнейшем э, еще что-то там, допустим, э, насочинять. Мы же прекрасно знаем, кто открывает рот, это как Павло Ярыш, да, и остальные. Тут становится неугодной системой. И еще раз повторяю, молчишь плохо и не молчишь тоже плохо. Спасибо вам за поддержку, да, булить. Ну, потому что приходят тут начинают. Поэтому, ребят, как-то так. К чему говорю? К тому, что надо все-таки объединяться. А напишите, пожалуйста, Иван Кузишин. Это кто? Спасибо, Галина. Смотрите, ребят, вроде сегодня у наших ребят вроде заседания будут пересматривая, да, еще на два месяца продление, не знаю, внесли они в реестр или нет. Мы же прекрасно понимаем, что было сфабриковано дело, да, э, вечно слава. Мы прекрасно понимаем, что это сфабриковано дело, да, мы прекрасно понимаем, что ребят нас сильно удерживают. Ромада поддерживает или перестали общаться, собираться. Нет, но ну есть ребята, с которыми я с громадой общаюсь. А есть, конечно, которые затаились, испугались. Люди испугались просто. Ну, я вам хочу сказать... Если вы не пугались выходить с нами, да, когда мы приезжали, когда было насилие в отношении мужчин, да, и мы защищали мужчин от насилия, да, то почему-то эти люди куда-то многие делись. А почему делись, с таким характером, как у тебя, с тобой трудно объединиться. Так я тебе не предлагаю со мной объединяться. Э, трудно объединяться. Это, наверное, пишет мужчина, который... Если ты... Вот ты пишешь с моим характером. Если ты сильный, пожалуйста, иди делай, а я буду сидеть спокойно себе, там, петься и не делать то, что должен делать мужчина. Понимаете? не нравится характер. Так потому что вы, мужики, залезли под корягу, вот реально, хоть обижайтесь, я не говорю все, хоть не обижайтесь, и вы говорите, э, э, со мной трудно объединиться. Если вы мне, я слабая, я дома. Ну так, это ж вопрос не ко мне, ребят. Я вам хочу сказать, я не всегда была э, сильная, как сейчас, и я не родилась, ни с дипломом. Я когда родилась, я не умела ходить, я не умела ложку держать, да, там, у меня не было дипломов, я не умела разговаривать, писать и так далее и тому подобное. Ну так научилась же, и вы научитесь. Это вы думаете, у вас нет целой воли. Есть она у вас. Просто ее надо достануть. Почему у нас многих ребят, да, которые защищают себя, защищают свои права, действуют не только в Конституции, но и международном праве, их стараются не трогать. Понимаете? И вы мне пишете, то характер у меня не такой, да, то я там э, ругаюсь, ругаюсь, то этот. Ну так приди и покажи, на что ты способен, блин. Ну, в чем проблема? А ты не придешь. Ты будешь сидеть -то там вот в диване своем, не на диване, а в диване, и писать мне гадости, понимаешь, якобы меня троллить. Ну, все равно тебя вернутся. Сейчас подивись, а то горло переслушаю. Ну, во-первых, не баба, я не воюю. Покидаю, покидаю. Ничего нет, я думаю, пусть жена работает. Ну э, смотри, э, это вы и сами решаете, кто из вас будет работать. Эти, ну, чужая семья, чужие потемки, я туда лезть не собираюсь. Какой бред, Анжела, Не я это придумал. Э, э, Гирин э, я тебе еще хочу сказать. Запомните, раз навсегда, был бы человек, статья найдется. То, что они там телефоны позабирали, там куча техники другого, вот это там планшеты, ноутбуки, все остальное. То, что они, допустим, телефонопрослушку прослушку поставили. То, что они там следят, да, допустим, или еще что-то. Мне пофигу. Просто пофигу. Образно воюешь же образно. И мне хватило, еще раз говорю, я запомнила урок, мне его хватило. 25 дней находясь в СИЗО, да, все говорят, а вот, ты там это, 25 дней находясь в СИЗО. И куда же делись наши люди? Куда? Понимаете, физически, я не говорю вам финансово, я не говорю вам психологически, я говорю физически, куда делись наши люди. А вы испугались, а вы испугались от того, что на вас сфабрикуют дело, как на нас, и вас же определяют в СИЗО, да, а потом еще там состряпает, могут дать срок. Я вам хочу сказать, знаете, как все многие говорят, люди не проснулись. Так да, вы знаете, я, наверное, скажу не так. Люди проснулись, но люди боятся. Понимаете? Ну так потому что довели там всякую фигню, пишут в прямом смысле этого слова. О, кто там? Оскар пишет, я и вас боюсь, вы зайчка. Слушай, Оскар, если я зайчка, то ты петух. Запомни, раз и на Многие, кто пишет мне гадости, ты приди мне и скажи это в глаза. А что ты мне этот? Я ему не собираюсь писать. Потому что это тот, из-за которого шьют мне статью, потому что это тот, из-за которого страдает мой ребенок вместе со мной и с остальными пацанами. Люди боятся, что их запакуют и плюсняют штраф. Ну и все, но боятся и боятся. Ну, а я здесь при чем. Вы посмотрите, да, там э, на ролике одна мамочка, она больная онкологией. А, больная онкология, и она пришла за своим сыном, да, а они якобы как найти не могут. Все, выбачаюсь, я вернулась. А, ребенок где? Какая вам разница? Где мой ребенок? Ребенок мой э, находится с мамой, находится в безопасности. Да, я с вами согласна, что мужики у нас, к сожалению, так. Но я вам хочу сказать, не хочу жить э, чьей-то жизнью, да, не хочу, если звонят мне, да, допустим, ну, я, как говорила, я повторюсь, у одного псориаз, там, гепатит С, да, там, допустим, э, второй стоит э, в дурке более 10 лет, и его родственники, они говорят, а мы боимся. Мы боимся идти, там, допустим, к написать, да, или в Министерство обороны Украины, э, но согласно чинного законодательства, чтобы этих хлопцев вернули. Понимаете? Ну так а я здесь при чем? Вы боитесь. А я здесь при чем? Э, так. А, э, Анжела, что за меня ребятами, которых мама искали? Значит, этих ребят, которые, да, незаконно якобы пересекали границу, значит, мама написала мне, одна только отписала стороне, что ее ребенка отправили в учебку. И это их решение. И поэтому я с ними больше не созванивалась. Спасибо большое, Александр. А чего вы боитесь идти на войну? Вы же захватываете бойцов. Слушай, Никита, мне я не буду отвечать на этот вопрос. И я просила сюда политику не вмешивать. Мне ее хватило просто с головой. Я никому ничего доказывать не буду. Я никому ничего говорить, там ты неправильно живешь, да, там или еще что-то. Не собираюсь. Не собираюсь, потому что. Я хочу жить своей жизнью, да, жизнью своей семьи. И это мое решение. Хочу себе найти, как повторяю, да, это вторую половинку и развивать свой дальше еще один канал. Да, допустим, это меня успокаивает, это готовка. Ну, не знаю, кто там поздно проснулся, кто не поздно. А это когда женщина власти, а не за границей. Ну, я хочу сказать, вот Елена, вот Елена Александровна, это вам, да, мужчины всегда говорили, что женщины, ее место возле очага, да, домашнего. А остальное везде мужчины, да, там, на войну, там, добытчик или еще кто-то. Но я вам хочу сказать, а получается, то, что кричали многие мужчины, получается, от теории перешли практики, получается совсем наоборот. Мое любимое блюдо – это борщ, <laughs> это жареная картошка, обязательно рыба и манты. Как-то так. Поэтому наша сила в объединении, нас пытаются все больше и больше запугать. Вы уже сами видите, да, помимо того, что они решили, мало того, что не применять физическую силу, насилие в отношении мужчин, Они уже решили стрелять. Это для того, чтобы запугать людей, для того, чтобы человек не сопротивлялся, вообще не сопротивлялся. То есть настаивают на него автомат, пистолет, все. И человек будет выполнять все, что им заманется. Ну, это я расцениваю так. Я так это вижу. Как вы видите, каждый из вас, я не знаю. Поэтому, чем больше мы будем молчать, если сейчас земли решили отбирать на Западной Украине, где гарантия того, что они не будут отбирать, это Запорожская область, да, допустим, или другие области, подумайте сами. Как-то так. Всем, ребят, хорошего дня. Что будет с экономией после войны. А мне не интересно, что с ними будет. Неинтересно, интересно от слова совсем. Я, конечно, предполагаю. Но я хочу сказать, что каждый то, тот, кто продал или геноцидил украинский народ, должен ответить у полному на все сто процентов. У повного. И никакой то прости, пожалуйста, на словах нет. И мы же прекрасно понимаем, что репрессия, да, и насилие было не только от ЭЦКНОВ. Иц... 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 Поэтому я считаю, что каждый должен ответить. Тот, кто причастен. <связь> было время послушать песню. Можно сделать... Нет, я еще песню не послушала, потому что были покупатели, заезжали вообще разные люди. Кстати, у меня сегодня был первый раз покупатели. Это сотрудники полиции. Они так проехали мимо меня, поставили там за углом машину, пришли, у меня скупились и уехали. Ну, я вам хочу сказать, многих геноцидников украинского народа, да, многих все знают в лицо, ими пишет весь интернет, весь. И многие люди тоже знают. Да, я считаю, что должен ответить каждый. Так, ребят, всем хорошего дня. Пойду послушаю. Сереж, сейчас послушаю песню. И надо еще кое-что поделать. И обязательно подготовиться. Завтра у меня судебное заседание. Это у меня завтра будут дебаты на 10.30. Это в Народном суде. Ну, мантии в черном пишет, что это Женькизовский суд. А с документации это и у нас э, Третий окружной суд. Поэтому я знаю, что происходит. Знаю. А, но говорить об этом... А. Говорить об этом я пока не буду. Я пока не буду. Это в целях не только моей безопасности, это в целях еще безопасности моей дочечки. Слушайте, не надо мне указывать, кто куда вперед, кто куда не вперед. Все, всем, ребят, хорошего дня. А, в каждом народе есть своло... сволочи и люди объединяемся. Очень люблю свою страну и люблю очень свой город.